Друзья, сегодня в «Бродячей собаке» состоится интересный концерт. У нас в гостях французская группа «Инсула», Майер Боро, пианист, автор, композитор, и Реда Бенабдалла, франко-алжирский музыкант, музыковед, удист, и Ирина Яценевич, директор культурного центра «Альянс Францесс». Здравствуйте. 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 Ну, давайте, наверное, изначально о программе, что будет. Вопрос ко мне, Ну потому да, что проще всего объяснить на русском языке, Да. что будет для нас сюрприз, потому что, я уверяю вас, никогда Новосибирск не видел подобного. Это в рекламе написано «Уникальный фьюжн мартиникской, карибского и североафриканского джаза». Но на самом деле, когда мы слушали записи, мы смотрели видео, это джаз, как он есть, чистый, идеальный, красивый, обвораживающий. И звучание национальных инструментов, великолепной перкуссии и струнных, которые уносят нас действительно в сказки «Тысячи одной ночи». То есть магрибские напевы, мотивы. И, конечно, мы понимаем, что только великолепный профессионализм артистов может это было результатом великолепного профессионализма артистов, которые к нам приехали. И мы этому очень рады. Так, а на каких инструментах играют ребята? Инструменты также абсолютно странное такое сочетание, которое вы увидите, оно замечательно работает. Это обычные клавиши, потому что Майер играет на рояле, фортепиано. То есть это традиция, да, традиционный инструмент. И уд, 11-струнный североафриканский национальный инструмент, достаточно большой, поэтому он так вот сегодня мы его не взяли с собой. И есть третий участник, на самом деле, потому что «Инсула Трио» – это перкуссия. Он сегодня не с нами, пока летели долго, тяжелый перелет, но перкуссия – одна из очень-очень важных компонентов. Также самая сложная перкуссия, которая, наверное, будет устанавливаться в «Бродячей собаке» за всю историю ее существования. Там будут абсолютно странные инструменты, такие как кахон, бонго и пустая бутылка. Да. Так, вопрос, наверное, к группе, да, как добрались, как встретил Новосибирск? La question traditionnelle, comment vous trouvez Новосибирск? Froid. Холодно. Холодно. Отличный ответ. Может быть, немножко тоже они добавят по программе, что-нибудь расскажут? Est-ce que vous pouvez dévoiler un petit peu le concert d'aujourd'hui? Qu'est-ce qu'il y a dans la programmation pour ce soir? Je t'en prie. Alors, la musique qu'on va jouer, Музыку, которую мы будем играть, aujourd'hui, c'est un mélange это смесь entre la musique africaine, nord-africaine, caribéenne et brésilienne. Это смесь карибской, североафриканской и бразильской музыки. C'est une musique joyeuse, dansante. Это очень радостная музыка, которая дает желание жить, танцевать, радоваться. Et on promet aux personnes qui viendront à notre concert qu'elles passeront un excellent moment de partage et d'amusement. И мы обещаем всем тем, кто сегодня вечером придет на концерт, что гарантированно вы с нами разделите те моменты радости и сопереживания к музыке, которые мы ожидаем, мы даем всем зрителям без исключения. Вот я читал, что совмещение идет традиционной музыки и современной. То есть как это происходит вообще? Donc on donne dans les annonces qu'il y a la fusion de musique traditionnelle et contemporaine. Donc ça veut dire que traditionnelle pour nous et des musiques ethniques plutôt. Voilà, c'est peut-être une erreur de traduction. Comment vous faites ça? Est-ce que c'est difficile? Alors la fusion entre la musique traditionnelle et la musique jazz, c'est quelque chose qui existe depuis à peu près 50 ans. Такое смешение стилей этнических музык и традиционного джаза на самом деле существует порядка 50 лет. Donc ça a toujours existé entre la musique traditionnelle arabe par exemple et le jazz, avec des musiciens comme Rabi Abou Khalil qui est libanais.
Такое смешение жанров и работа по смешению жанров, она проводилась давно, североафриканские музыканты французского происхождения, и для французов это не новость. Donc on est dans la continuité de cette fusion entre le jazz et la musique traditionnelle, mais ce qui fait l'originalité du groupe, c'est qu'on fusionne le jazz caribéen et la musique algérienne, musique maghrébine. Ça, c'était un mélange qui n'existait pas avant. Но то, что не существовало до нашего проекта, до проекта «Инсулы», это попытка смешения мартиниканского джаза, то есть это карибский джаз, с магрибским джазом, с североафриканским. Две абсолютно далекие страны, если посмотреть, территории, если посмотреть на карту, и это уникальная творческая работа, которую вот привезли сегодня в Новосибирск. А в чем отличие вот этих джазов? Это же все джаз. La question est un peu méchante. C'est quoi la différence entre musique ethnique martiniquais et nord-africaine? C'est toujours le jazz? Alors, la partie jazz, c'est Maher, avec le jazz caribéen. C'est un jazz, mais qui est implanté dans les Caraïbes. Ce n'est pas le jazz américain qu'on connaît le plus. Ну, конечно, нужно это слушать, но, как говорят наши собеседники, Маэр ответственный за мартиниканскую часть джаза. Он не традиционный американский с его импровизациями, и он более четкий. Вы это сегодня можете услышать и оценить. И Реда, он отвечает за североафриканскую часть, которая, она более традиционная и может быть понятная слушателю, потому что не первый раз мы, тем более мы не так далеко географически. А вообще в Новосибирске первый раз же? Est-ce que c'est la première fois à Новосибирск? Oui, bien sûr. Oui. Да. А в России? А в России et en Russie? On a joué avant-hier, hier, pardon, à Vladivostok. Вчера был первый концерт в России во Владивостоке. Как вообще понимают русские вашу музыку, вот эту? Как относятся? Comment était la réaction des spectateurs? Ils étaient. On a trouvé le public à Vladivostok très sérieux, très concentré. Публика в филармонии Владивостока была очень серьезная и требовательная. Là où la musique d'Insula est intéressante, c'est que même si ça se passe dans un endroit qui est très beau, où les gens ont l'habitude d'être très concentrés, la musique est tellement joyeuse et tellement dansante que plus le spectacle avançait, et plus les gens se décontractaient et s'amusaient avec nous. Особенность нашего проекта, и это всегда работает в любом зале, даже если публика очень серьезная, сконцентрированная, подготовленная, даже хмурится, это то, что когда концерт начинает входить в свою, скажем так, активную фазу, нельзя не поддаться очарованию веселых мотивов, вот это настроение радости и солнца, и любые, даже самые серьезные хмурые зрители, даже самые замерзшие, они будут радоваться и будут вовлечены в действия вместе с артистами. Ну, а потом все-таки удалось, да, раскачать эту суровую владивостокскую публику? Est-ce que finalement les spectateurs de Vladivostok ont joint, ont fait partie du concert? Oui, bien sûr, on les a fait chanter avec nous, par exemple. Конечно же, никаких сомнений. De très bons chanteurs. Что в конце представления, в конце концерта все были вместе в едином порыве и даже пытались петь. On espère que le public de ce soir sera aussi bon que... chantera aussi bien qu'à Vladivostok. Мы очень надеемся, что Владивостокская публика, новосибирская публика, она ничуть не хуже Владивостокской. И вечером мы увидим результат нашей работы и будем очень им довольны. Отлично. Ну что ж, друзья, давайте прервемся на небольшой информационный блок, а дальше продолжим наш диалог.
Продолжаем мы диалог с французской группой Insula. Ну и вопрос, наверное, о создании. Как создавалась группа? La question sur la création du projet Insula, comment vous avez retrouvé l'un d'autre? On a commencé à écrire de la musique quand on était encore à l'université ensemble à Paris. Музыканты учились вместе в Парижском университете и много лет назад начали сочинять музыку вместе. C'était il y a combien de temps? Il y a un peu plus de 10 ans. Ну, даже гораздо больше, около 10 лет назад. Et donc on a commencé par écrire de la musique qui très naturellement mélangeait ce que Reda connaissait depuis qu'il était petit et ce que moi je connaissais depuis que j'étais petit. И с самого начала это была музыка, смесь этнических мотивов, которые были нам близки, мне, Майеру, родившемуся на Мартинике, и Реда, родившемуся в Северной Африке, в Алжире. Et sans vraiment le savoir, Insula était né à ce moment-là. И если мы будем говорить четко и точно о годе создания, то Insula родилась на самом деле 10 лет назад. Alors les années se sont évidemment succédées, puis le projet a mûri, et jusqu'à il y a 2 ans, quand on a vraiment décidé de monter un projet qui allait s'appeler Insula, et qui allait rendre hommage à la culture algérienne, à la culture martiniquaise, et aussi à un homme qui s'appelle Frantz Fanon. Этот проект, он отлеживался, идея уходила и приходила. Годы шли, каждый работал самостоятельно над своим творчеством, и каждый писал музыку отдельно, время идет. Но именно 2 года назад Insula состоялась как реальный проект с названием и с общей идеей, потому что идея была не только показать вот это слияние мартиниканской и североафриканской музыки, но и найти точки соприкосновения. Почему? Не потому, что просто 2 человека встретились, а потому что есть еще один человек, Франц Фанон, который 50 лет назад, даже, наверное, 60, попытался объединить эти 2 разные территории одной идеей. Ну, идея, естественно, была деколонизация колоний французских. Но это писатель, да, был? Писатель, эссеист, чье имя, к сожалению, было забыто, и чуть-чуть оно стояло за теми, чьи имена мы знаем, да, то есть мы знаем великих эссеистов, Сартра, Камю, да, вот, а Франц Фанон был в тени. Кроме того, русской версии его произведений нет, он не переведен на русский язык, хотя он переводился достаточно активно на английский язык и до сих пор печатается на французском. Его идея – это идея, прежде всего, деколонизации, освобождения французских колоний. Это было очень важно 60-50 лет назад. Как ни странно, сейчас важность и значимость этого человека как раз в своем проекте Insula сделали наши музыканты, повысили его значимость, его имя не забыто, оно вспоминается. Может быть, для Новосибирска, для нас сегодня, мы первый раз его слышим, может быть, последний, не исключено, но для Франции современной поднять из забвения этого эссеиста – это большой шаг, гражданская инициатива, скажем так. А вот группа Insula, это какой-то есть перевод, как название, что это значит? Pourquoi vous avez choisi le nom de projet Insula? Parce que c'est le mot latin. Exactement, Insula ça veut dire île en latin. La Martinique est une île et l'Algérie en arabe, elle se dit El Jazaïr, et El Jazaïr c'est les îles, tout simplement. Donc c'est la définition de nos deux pays. Здесь есть великолепное объяснение, радость лингвиста. Инсула по латыни, на латыни остров. Мартиника – это великолепный остров в Карибском море. И Алжир на арабском звучит как «много островов». И переводится, там второе значение есть. И если посмотреть на эти 2 географически удаленных мест, на самом деле, там 12 часов перелета, то есть вот эта вот схожесть, и она и звуковая, ну и схожесть в творчестве. Поэтому Insula. Давайте еще перенесемся немножко в прошлое. Как каждый из вас начал заниматься музыкой, пришел в музыку? Et la question qui doit être posée, bien sûr, comment vous avez commencé votre parcours professionnel? Comment et quand?
Professionnel Oui, ou à musique. musical? Oui, musical. Alors moi j'ai commencé le piano à l'âge de 5 ans en Martinique. Майер начал учиться играть на пианино в 5 лет. J'ai commencé par le piano classique, comme beaucoup d'apprentis musiciens. То есть абсолютно классическое начало, обычное пианино, обычные мелодии. Et à l'âge de 15 ans, j'ai commencé le jazz, toujours en Martinique. А в 15-летнем возрасте я заинтересовался и начал играть джаз, также будучи на Мартинике. Dans une école de musique très très connue en Martinique, qui s'appelle le CERMAC, et qui a été créée par Aimé Césaire, qui est une autre grande figure martiniquaise, comme Frantz Fanon l'est aussi. Школа, которую ходила Майер, музыкальная школа, была создана очень известным просветителем и артистом Aimé Césaire. Эмме Сезер, который значит на Мартинике очень много для жителей, хотя это французская территория, мы не забываем, но далеко, поэтому есть свои традиции, есть свои герои, есть свои персонажи, о которых надо говорить. И так это вот и получилось. Et ensuite, après mon bac, je suis parti à Paris, étudier la musicologie à la Sorbonne. C'est là que j'ai rencontré Reda. Et j'étais au conservatoire et j'ai continué mes études de jazz à Paris. После окончания школы был долгий перелет из Мартиники в Париж, где началась учеба в Сорбонне на факультете теории музыки и в консерватории на факультете практическом клавишные инструменты. Ну, а дальше, я так понимаю, познакомился с Редо. Абсолютно. Ну и давайте вкратце тоже Редо расскажет. Donc, une question. Oui. J'ai commencé donc la musique à 9 ans à Bourges, dans une petite ville française. В 9 лет начал Реда работать, играть на музыкальном инструменте в маленьком городе Bourges во Франции. Donc j'ai commencé la guitare classique et la musique algérienne, avec le oud principalement. Он начал играть также традиционно, как и все, в основном на классической гитаре, а затем на традиционных струнных инструментах национальных, один из них уд. Donc j'ai suivi cette formation et comme a dit Maher tout à l'heure, j'ai fait mes études de musicologie à la Sorbonne avec lui. И также любовь к музыке, интерес профессиональный привел на факультет теории музыки в Сорбонне, где встреча произошла больше 10 лет назад двух музыкантов. Donc lui a étudié par la suite la gestion de la musique, le business de la musique, et moi j'ai fait mes recherches plus dans la musicologie. Специализации у них разные были в итоге, потому что Майер начал изучать такое направление, как музыкальный бизнес, а Реда продолжал изучать теорию музыки и композицию. Voilà. Ну, в общем-то, так и образовалась вот ваша группа, да. Ну, напоминаю, да, что в гостях у нас была группа французская, группа Инсула, Майер Боро, пианист, автор, композитор, и Реда Бенабдалла, франко-алжирский музыкант, музыковед, удист. Ну и, наверное, всех ждем «Бродячей собаки» сегодня в 7 часов. Ну а вам, ребят, спасибо, приятно было пообщаться. Merci beaucoup. Мы всех ждем сегодня на концерте, будет весело, гарантируем.